старых нету, короче, ну, такие, как бы, в основном, блядь, все молодые, ну, сейчас вот, блядь, построение, я их строил, пересчитывал, началось, блядь, у одного пердеж, у третьего кашель, блядь, один, короче, с поломанным веслом у меня тут бродит, блядь, тоже, нахуй, двое, блядь, по списку у меня, блядь, больных, короче, вообще их, нахуй, у меня со мной нету, блядь. Ну, такие, блядь, у одного давление, у третьего чихание, блядь, уже, короче, началось, блядь. Бля, братуха, там, короче, из Ясиновата есть, понял, из Макеевки, из Донецка. Ну, да, местные все. Ну, я так понял, что с военкомата, понял, вот эти мобилизованные с военкомата, которые, понял. Года, короче, начиная там, ну, 86-й, 88-й, понял, там 91-й есть. Есть даже один 99-го, понял, года, блядь, выпуска, блядь, такие там молодые. Ну, я же тебе говорю, все молодые, в принципе.